Друзья, всем привет! Судя по обстановке, вы поняли, что я у мамы. Мама, привет! Скажи всем здрасте. Здравствуйте. Здравствуйте. Говори громче, а то сирена будет. Спаси Господи, здравствуйте. О, молодец. Здравствуйте. Будем все живы и здоровы. Дай С Богом. Бог. Вот Иру тебе привез. Ну Смотри, какая красота. Да, мы увидимся. Да. Да, мы увидимся. Увидимся. Но уже Главная матрешка в приехала. сборе Да. в другом составе. Это матрешка у нас. Главное. Матрешка, да. А из нее сколько? 6. Уже последняя будет, которая не открывается, я думаю. Что-то я не понял, что это значит. Ну, а Знаешь, самый последняя маленький, который уже Ну, никак. да. То уже есть, не открывается. ты говоришь, это крайняя, типа, последняя? Да. Это уже крайне. Ничего Ну, руками Не разводить. Ну, зарекайся, да, да? Ну да. да, это такое нежное, сколько может терпеть уже, сколько может так Ну, остывает. остывает. Мы кушаем, да? Мы едим тут Мама что-то вкусняшки. пирожки напекла. Ой, какие они красивые. Да, это я лет 10 не пекла в масле, потому что нет О, духовки. а с картошкой? Да. Ой, классно. Ирочка, дело в том, что мне, знаешь, какая сейчас сметана? Пополам... И мама что Со еще? сливочкой? Перчик? Да. Перчик, Очень да? интересно. А ты привез сливки, по-моему? Да. Да, да, вот Ира, перчик. попробуй. У меня есть простая снятая, есть вот такая. А чеснок есть? Нету. Блин, а что ты не сказала, где там? А у меня остатки там тоже. в А он уже принципе. невкусный сына. Ну, как бы да. Так, лампадка зажжена, все. Все, я коснами Сейчас Бог. я ее еще перекину ее. Да, что ты там? Я хочу вот так чуть-чуть Лишь поставить. бы она не подпела. Не под это. Все, Да, я кушаем. коснами Бог. Сейчас Я, я- конечно, с удовольствием штук 5 съела. Или 4 Кого? пирожка. Пирожков. Мы ехали, наконец приехали. Да. Вот Сына, я пирожок попробую. можно ножем порезать. Ой, какой вкусный бульон. Это перепелка. М. Это одна перепелка, которая стоит 34 гривны, а не по 180. На 1,5 воды. Запах был вообще. Бульон. Ну, это даже с индюком не сравнить. Надо заводить, да? Появилась, да. И она говорит, Ну там мяса, наверное, нету, да? почему? А я когда вам покупала... Мама, а же- где картошка? Или тут что-то с капустой, что ли? Нет. С молитвой, с молитвой. Тебе нравится, Ира, пироги нравятся? Еще не попробовала. Нежные пироги. Блин, я ищу картошку. Вот А всегда, Вова как... сказала, Вова, нет как всегда. картошки. Она С же- молитвой. Дело в том, что тут вообще нету теста почти. Согласен? Я хотел с картошкой. Опять хотела... Ну ладно уже. Вот как прошу, вот никогда не сделает, как я прошу. Я Она делает картошку по-своему не всегда. могу принимать. Да ты не принимай, я У поем. меня нет хлеба, я пекла. Ну, можно было мне просто с картошкой сделать. В следующий раз делать. Куплю в магазине вареников магазинных с картошкой, буду есть. Когда я это готовила, я еще не знала, что вы приедете. У меня был уже А. фарш сделанный. Очень нежный, Ирочка. Там даже теста Какой нет фарш? Они не с совсем. фаршем. Там квашеная капуста есть с картошкой. Да нет, тут есть картошка. Или Ну горох. есть, но она капуста перебивает Да? все. Ты с горохом, или? Какой Это горох? очень вкусно. Горох. Как где-то молитва. С молитвой. Тут горох и капуста. Это называется «Угадай, с чем пирожки». Моя бабушка, царство небесное, говорила, бабушка, с чем? Она говорит, с молитвой. Правильно. Ни за что не скажет, пока не откусишь. Ну, конечно, тут молитвы было, как говорится, слава Богу. Нормально. Да. Есть там начинка? Чё-то. А вот перепелиные яйца, когда я съедаю куриное яйцо, я чувствую, что съела яйцо. Эти очень вкусные. Я съедаю 3, как будто я их вообще не ела. Ну так они маленькие. Где, дай сейчас покажу. Вот это. Я сначала думал, что мама фасоль какую-то здесь это Да. положила. В общем, это так прибыльно. Люди, она говорит, сейчас просто у меня очень уменьшились покупатели, дети Выключить дети можешь, покупали. Вот. Для аллергиков. Ну, у кого А. аллергия. Ну, Да, ну легко. Ирочка, а ты, я вот так вот чищу, нужно, чтобы зацепить. Они такие Да, восковистые. нежные, да. Понимаешь, восковые наоборот. Мама, что у тебя, расскажи, обстановка как в Теплодаре? Видишь, сколько машин нету, половина машин нету, на Мало стоянке машин. половина. Как на базаре хоть есть все продукты, в магазинах? Все есть. Все Я есть? только не покупаю, у меня все есть. У тебя все есть? Все у меня есть, я не Хорошо. хожу вообще в сельпо сейчас. Вот я перепелок купила, яички купила. Вообще не была в сельпо 100 лет. Сельпо не то. Ну, скидки ушли. Да, мама? Нет, не скидки, даже того товара нет. А я тебе скажу, что я сейчас в Тавре ты хожу. Выискиваю скидки. Там бывает на сыр, возношенный такой дорогой, по скидке 50%. Это У них Кована. есть такое?
У Бывает. них даже 75, если говорили. Больше 50 не видел. Ну, бывает. Это хоп, Это- А вот и набрал. а ВТБ нету. А ВТБ вообще скидок нет. Ну да. А там ты можешь зарегистрироваться, еще у тебя бонус будет. Ну, есть мы, да. Ты уже сделал? Ну, там как бы ну, бонус, да, как бы там какие-то Нет, там выгодно. копейки какие-то там Нет. падают. Я очень... Ну, сколько у меня бонус был? 10 тысяч, это 100 гривен. О, выключить вроде. 10 10 тысяч? Да. Ого, богатая. Вот эти месяцы. Ирочка, как пирожки? Нежные, правда? Мгм. Вкусно. Сберкасса работает, банк, Да. Но доллар, говорят, сколько? не Нет. знаю. Около банка продают доллар по 45. Ну, он официально 30, по-моему. 35 официально. Да? Вот. Медленно, Медленно кушай. да, чтобы понять. Они очень вкусные. Значит, Можно яичко. есть уже Да. яичко. Значит, ты его медленно, чтобы Медленно понять. кушай. Сольку. бери. Сколько можно? Ну да, Нужно. солью. Ну. Бульон шикарный. А, я не сказала. Значит, перец у меня с куриной грудинкой, а голубец с валерным этим фаршем. Вы поняли разницу? Нет? Мгм. Потому Вообще что не бульон поняла. насытил все. Она варится и за 40 минут. Вкус, правда, хороший. Очень хороший. Нежный. Нежный, да. Попробуем. Это детям хватит? Вот, да, это. Ну, давай У попробуем. куриного яйца желток более выраженный такой, более. Да что ты мне в камеру... Я к соли не скинула? добиралась. Да. Да, а тут вообще он такой нежный такой. Нежную, очень, да. Нежный, нежный. Как Мгм. на И он детское питание. усваивается, да. Вот получается, смотри, 35-20 штук. 20. Ну, перепелку, вот, допустим, вам, смотрите, вы сколько литров варите? Я не бульон? помню, спрашивал, мяса там, наверное, нету на той перепелке. Или что-то там Есть, что-то там было. вообще косточек нету. Она такая, вот грудка это такая вообще шикарная просто. Так эта женщина говорит, у меня, я говорю, где вы раньше были? Говорит, у меня забирали, они в Карлыке, вот знакомы как Карлык? Угу. Они раньше жили, у них эти перекупщики с ресторанов с Одессы приезжали, а сейчас все закрыто. И они к нам явились. Да. Ну, купи в следующий раз, заморозься, может, это возьмем. Что-то сделаем, супчик какой-то, бульончик попробуем. Бульон шикарный, вообще шикарный. На бульончик то, что надо. Да. На супчик. Ну, у меня еще шиповник Мы еще заваренный. индюка пока едим. А индюк тоже шикарный, Мгм. правда, хорошая штука. Да. Вот, да, вообще. Они приезжают эти оттуда. Одни только уже с мясом. А ну еще раз я повторюсь, что такое, откуда мясо тут? Значит, вот это было мясо, куриная грудинка. Первый раз в жизни купила. Не было В мяса. магазине? Да. Ага. Голубцы были сделаны раньше у меня А с тут твоего. голубец был? Что-то как-то. Ты Голубец. съел Я голубец? голубец съел. Я что такое ощущение, что одно и то же ем. Что перец это не А голубец был с твоим фаршем. с фаршем. Твоим. Ага. А вот это магазинное. А это грудинка. У меня другого не было. Я понял. Грудинка. Ну ничего. Нормально. ничего. Просто у меня там было все насыщено. Да, Эти, знаешь, бульончик хороший. Ирочка, у меня был насыщен этот фарш еще, который с грудинкой, жиром от индюшки домашней. Мгм. Я его растопила и туда. Мгм. Жир. Он любит, да. Крис Мгм. любит, напитывает это все. Да, да. Спасибо, очень вкусно. Так, Ирочка, шиповник. Не ляпнул. Нет? Кофе я не рекомендую. Ну, да. Я люблю кофе. Я потом не усну. Сына, понимаешь, у меня Да. желудок очень, как это, пониженная кислотность, может даже нулевая. Картошку вообще не переношу. Вот если я добавила капусту, я это есть буду еще. Ну, понял. Понимаешь? Я под себя же готовлю. Вот Ну, это понятно. у меня просто не было хлеба. Ну, я блины черные делала, совсем черные. Мгм. Съела это. А хлеб я начала есть, который мне Валера этот Бородинский привозил. Я сразу чувствовать кишечник стала. Ничего себе, думаю, не хочу, это там дрожжи. А, ну, не могу еще пока печь. Если, А, если- духовка это. да, если Не Ты честно, еще испытывали? не включала его? Ничего не. я не могу, вот это консерватизм, я не могу к новому ни к чему привыкать. Ну, Ну, не могу. А хочу позвать мастера. Сколько там, не знаю, ну, в общем. А, еще мне там синяя икра, не надо? Не, он... Ну, у меня тоже совершенно мало здесь теста. Да хотя и дрожжевые. А люди говорят, мы любим такие пышные, чтобы пышные были. Я такие не люблю. Мама, я дрожжи купил. Ой, каких? Сырых? Сухих, конечно. Ну, я У давала нас вам. завезли первый раз.
Не было, не было. дрожжей нет, уксуса нету, дрожжей нету, разрыхлителя нету. Там люди писали, не, растительно полно. Дрожжей не было. Люди писали там и 800, и 1000 гривен килограмм дрожжей где-то там по Украине. Я смотрю, привезли в АТБ. Купил, ну, килограмм получился 180. Килограммы ж Я купил. килограмм купил. Они полтора года там хранения. Я понимаю, ну так это ж их там надо чайную ложку, Ира. Да. Ну, честно. Они легкие. Ну ты, Валера, даешь. Дай сюда. Дай. Спасибо. Можно кофе? Кофе. Я запасливый. Ну, что ты? Полтора Ну года не будет это лежать. запасают, не это. А что запасать? Соль я запасся. Есть Буду еще? соль, да. И, У нас давали по 2 пачки, там и это такое как его? было. Сахар Некоторые ж... У меня есть соль, сахар и и дрожжи. сода. Все. Сода нема. Есть. А соду стиральник дать еще? Да. Вот Ну. надо не забыть. Для сантехники. А еще ребенка стирать. Не надо ребенка стирать. Мы купили... Мыло. У меня еще эти... Помнишь, ты покупала хозяйственное мыло там, не знаю сколько. Хозяйственного лучше нету. Оно стоит. Оно лучше становится, когда стоит? Да. Хорошо. Люди с веков сохранили. Да. Покупали рыба. Рыбу, спички А рыбу как они И солили? и сахар, сказали. Нет, сахар нет. Да, Сахар никогда не нет. Вот. Так, кофе заварить. да, что-то это. Да. А После- кофе после какой пирожков. дорогой остался. А я буду шиповник. Я кофе не Ну, Конечно. Ну, понятно, что да. А я щось выпью кофе. Ты что, спать хочешь? Сейчас Ты рано захочу. проснулся, да? А сегодня это, да, меня Я вообще не спала. сегодня утром стреляли, я встал в 6 копейками. А где стреляют? Где-то стреляли. Стреляли. Нельзя говорить, где стреляли. Где-то стреляли. Ну это у нас было. О, у нас 6 часов как раз было. О, вот это вот стреляли. Ну, я не спала уже 100 лет. 100 лет уже не спала. Я в 6 час. утра. Я в час как проснулась, М. и капец. Я же пирожков твоих поел с этим, с перцеголубцом. Ты что? Сейчас спать захочу, надо кофе выпить. Шиповник свежайший. Ирочка с медом, вон мед стоит. С медом. А у тебя сгущенки нету? Ира сгущенку любит. Я ночью ем. А, Это Ира. Купленная, это клей ПВА. Запомни. о, да? Если что, будем клеить. Клей ПВА. А я сам сделал, но только вареную сделал. А Ира не Вот хочет ты ее свою есть. переварил. Не знаю. Ну, карамельку сделал. Я сделал сгущенку вареную. Нет, это карамелька. Карамельку. Не похоже на сгущенку, даже вареную. Он ее много варил. У меня есть рецепт, но, по-моему, его уже нету. Там мне тоже скидывали рецепт. Хватит? Хватит. И там не варят так долго, как Валера варил. Хватит. И мешать Хватит. столько не надо. Ну, ничего. Научится. А, Научусь. А Я ты главное... привез бы, Валя, вот эту потеревочка? Не, я тут мясную тушенку Не привез. Ну привез? там большие банки, Ой, ну да. куда я... Потом это я откроем, когда я там привезу. Сейчас Чтоб просто она попробовала. свиной тушенки привез. А я сделал кашу это ты почеревок. Кашу надо было еще привезти. Не, она как-нибудь Не есть будет? такое. Да нет, конечно. Какую? С кашей, что я мясо с кашей делал. Не М. будет она это есть. Она же еще балованная такая. Я когда иду с телефона, говорю, что ты купила? Слушай, я вот это сделал сейчас Не скажу. почеревок, сало с мясом. Ой, Вообще вообще. шикарно. Ну, на этот намязывается. Такая Ты уж перекрутил? штука. Я не перекрутил, не надо Она сама перекручивать. размазывается. Да, да. Я потом, да Ну, сядьте ко мне конечно. куда-нибудь. Я потом, когда банки там просто большие, я открою, там тебе отложу. Я сюда могу сливки положить. Не надо мне сюда. А молока нет у тебя. Молоко у меня только квашеное. Ой, Сливки, давай я сливки. нашла... Вы молоко взяли, Взяли, Оля? да. А чего вы отказались от молока? Ира, Всё у равно меня, возите. у меня тоже есть уже женщина, здравие ей, называется Таня, с Гордомиц. Я покупаю 3-литровую, половину снимаю сливок, сметаны, пол-литру, Ого. пол-литру. Ага. Оно прям отделяется полоской, когда Мгм. квасится. Да, да. И потом пью квашеное А молоко. вы квасите себе, да? Я сырое Сырое хочу. пьешь? Да, я Ага. сыр... Но она прям наливается одной коровы, прям пенка такая, добросовестная. А купила творог, пожалела килограмм, полкило за 120. Это вообще что-то, это сказка. Надо когда-то вам купить вот так под это. Купи. 120 цена. Ну просто Нормально. во рту тает. Я полкило съела за пятницу купила, в субботу я утром уже А съела. вы творог Кстати, попробовали? Не, ну, Не, я потом пока я послушай. не буду кушать. Мама, Валентина нам передала творог, Угостила. Ой, сливки. спаси Господи, Да, я тебе там здравия. привез сливки, да, с творогом мы будем тебе делать эту Сына, запеканку. а ведро это мое, большое, да? Да. Это мое, она Да? знает, передавали. А она ничего не сказала. Да, это наше. Ну, Ну, вот хорошо. так я потом стала Скажи, здесь Валя, брать. спасибо. Валентиночка, как я тебя познакомилась, помнишь как?
Это я ходила по привозу, я ж так люблю торговаться. У всех очень так. Подхожу к Валентине, как меня Господь привел. Она мне уступает, по-моему, с килограмма сливок 20 гривен. Я уже не помню точную цену, но уступила 20 гривен с килограмма. Я беру ведро, а потом она давала на монастырь по 6 килограмм творога. Это я все тащила когда-то, еще до перелома. Тащила. Царство небесное твоим покойникам, поминаемый в такой пост. Вот. Еще здравие, самое главное. Дочка, где у нее? Она же в Прибалтику уезжала. Короче, что здравие ты сказал? Валентине и всем твоим родным. Да. И мир, чтобы нам все-таки Добрая Господь женщина. послал. Да, спаси Господи. Наливай. Ну, да, там, ну, кофе в смысле. Мы уже это с мамой не пьем уже. Все завязали. Выпейте, когда победа уже будет. Да. Почему? Что, ты еще... Давай это оставим, просто открыто у тебя. Сейчас ты меня кипятком бы не облила. А я так и знаю. Да, пипец, я уже боюсь за Я себя. помню. Ну, блядь, что Очень уже ядрёный Все, кофе. хватит. Хватит. Товарищ, Опять. Это опять отбой. включи. Это отбой? Да. А, ты уже знаешь все? Просто у нас не слышно, когда Ну включают. хорошо. На Всегда. сливки, чтоб я туда Со кинул. сливками? Ну, Да. со сливками. Вот это попробуй. Ну Нет, это со не хочу. сметаной. Зачем мне со сметаной А в что кофе ты будет? хочешь есть? Сливки. Девочка, подвигайте. Кофе со А почему сметаной? ты так кашляешь до сих пор? Ну, подкашливает. Нервы я тоже подкашливаю. Туда? Да ходишь ты там, Сливки? да, ходишь ты там с этим, С кем? в времянку, то в гостевой домик голый ходишь. Голый хожу, я закаляюсь. Ну, не совсем голый, у меня надбедренная повязка есть, а так, да. Ну это ужас голый. один. Какая, помнишь, что там про Шурика какая-то там бегала, папуас. Съешь там сверху, Не буду жалко. я там есть. Это баба Валя. Это Я баба тоже Валя. Ешь не могу. что? Я так... Выбрасываешь? Нет, Не, жалко. нет. Ай, вкусно так. Я не Это выбрасываю, не я съедаю Это тоже. облизывать крышки, это не как-то не аристократически. Я не привык. Правильно, а из бутылки перед камерой минералку аристократически. Ну и что? Я ж минералку На пью. прямом эфире. Да. А тут бутылки пьет. Ты Ай-яй-яй. смотришь, а ты ж у тебя ж телевизора нет. Да у меня нету, мне показали. Показали. Ужас. Мне показали ужас. Хорошо, я в следующий раз буду с хрустального бокала минералку пить. У меня горе. Горе. Я распила хрустальный это. Ну, да, ты прикинь, что ты Какой? дала. Ну, не хрустальный, наверное. Вы все бьете. Мы всё У бьем. меня сервис стоял 40 Так ты лет им не на пользовалась. 24 Ты что, персоны. Он у меня закрытый стоит, это в шкафу. Они за год все угрохали. Все. Да, Буквально да, до да. самой этой Я ярочки. сейчас пойду искать. Ире только что был ай-яй-яй. Ну, что это на счастье все. Давайте теперь о самом главном. Давай. Сейчас- Споем? а? Споем? Я спою целый день. Вот говорят, ой, молиться, книгу взять. Нет, молиться это всегда быть с Богом. Знаешь, как правильно Вот я говорят, как как стою. афроамериканцы, я тебя перебью. Вот у них такие церкви, Да есть, не они надо приходят и такие, ух, и поют, и Валер, ну молятся, что и ты танцуют. перебиваешь не то совсем. Ну, я всегда Значит, такое что говорю. такое, вот я встала утром. Не плюйся. Сразу говорю, Господи, благодарю тебя за прошедшую ночь и там дальше. Правильно. Потом иду умываться и говорю, вода Христова, умой меня, очисти мне грешную сокаянную душу мою, тело мое, благослови, помылась уже с молитвой. Иду расчесывать волосы, говорю, слава страданиям Твоему, Господи, слава долготерпению Твоему, Господи, слава воскресению Твоему, Господи. Это опять с молитвой волосы у меня, да? Потом иду, конечно, вот это вот у меня здесь все. Я крестом и Богородицу грешную, молюсь о детях. Потом дальше, в общем, целый день идет молитва. Всяко он, батюшка, у нас пошел. Спаси Господи, Ерофей. Угу. Вот. А ты в церковь не ходишь, так вот дома молишься? Лера, хожу, везде хожу. Везде ходишь? На улицу А хожу, в сельпо, молюсь. когда приходишь, молишься? Я вот так себе говорю. Они же знают, я маску не одеваю. Сейчас уже без разницы. Сейчас, да, сейчас... Болеют. Не, болеют-то Болеют, болеют. Уже но на кассе нигде не никто спрашивают, не оденьте одевает. маску или еще где-то что-то. Нет, но все равно болеют. У масках ходят, у нас многие с маской ходят. Ирочка, почему? Да поставь, я вам отдам это синее. Икру скушайте. Вон там холодильник пока. Вот это? Да, и это Мама, что-то мы это сбились. в холодильник поставьте, я потом достану. И это А это что такое? Про молитву, да, ты молишь. А, сливки А ты поставь. что ты сейчас? Ира сейчас, Сейчас у меня побьет всю еще. плитку сейчас перебьет, и холодильник я побьет. просто вообще- Она такая же. Вы меня в гости не надо, зовите. мед Ты, не ты надо. лучше не говори, чтобы она что-то поделала. Ира, пусть там ложка поставь. Сейчас пластиковый даже этот стакан разобьет. Да. Я не Значит, знаю, что сколько такое перебила раньше? Как всего. раньше побеждали? Говорили, с Богом! Да.
Когда говорит за царя, когда за Сталина. Но никто маты не гнул. Я не была в Одессе. Моя знакомая приезжает с Одессы. Я говорю, что ты плачешь? Что случилось? Она говорит, Валя, я заехала на город. Там маты, кругом плакаты. Я начала рыдать. Сын говорит, мама, успокойся. Да какая же победа, когда маты кругом? Кто это позволил? Одесская епархия с мэрией заклеили Богородицу и молитвы. То есть Как они- это? Зачем? Ну слушай, это А. не рассказал. Ну, бигборды, и они, ну, что люди, надо молиться, а не вот эти маты, и по Богородице покрова, и с молитвами. Да-да-да. Они вот это развешивают. И просят, чтобы Ну да, ни одна война матами не побеждалась. Когда? И только с Да. призывами к Господу, Ну. так нельзя, это неправильно. Где-то Да даже борются всё-таки. где-то уже плакаты распространяются соцсетями, что типа Борются. давайте наоборот будем отличаться от той страны, вот там матерятся, а Славить, мы да, будем будем другим славить да, Господа. побеждать делать. победу это делать. все неправильно. Как-то, Ну, Я не понимаю, а мэр где? Есть область. Как можно Мама, это на государственном уровне это все принято, понимаешь? Ну, тут Ой, это ужасно. Это просто нет слов. Дальше. тут в Значит, ДИИ это там такой паспорт, и у тебя такой тоже бегущая строка в ДИИ. да. Тоже с этим всем. Это дети идут, старики идут. Невозможно. Уши просто затыкать надо. Да что же беда такая? Кто же с таким сквернословием победу держал? Кто? А помните, вы мне давали книжечку про Богородицу, когда такая тоненькая, войны все побеждали благодаря. Конечно. Есть у вас эта книжка? Показать, почитать, чтобы люди. Ну это чудеса Богородицы. Чудеса. Можно найти. Надо Он- найти. Я много отдала в монастырь, потому что А. много было, все знакомое было. Просто я вспомнила эту книжку, я читала, и победу, ну, одерживала, да? И Ленинград Божий. Да, помню, именно когда Богородица. молились и крестные ходы Да, шли. с иконой. С иконой. Так что интересно, 1937 год был самый ужасный, когда священников просто уничтожали. Когда началась война, Сталин выпустил оставшихся всех, открыл церкви, он вот дай побеждают. Но люди Мама, новые. давай не будем про Сталина, то сейчас это. О, Тебе да. статью Нет, пришлют я еще. просто говорю, Все, что не как надо, было. все плохо было. С Сталином все было плохо. Всё, Это успокойся. нельзя вам. Нельзя такое говорить. Сейчас все. Ну, я просто привожу пример. Не всегда. надо, все, Не надо. на хорошем. Ну это читала. Иконы, Богородица, Щас. Бог. Не надо Сталина, еще Ленина А вспомнил. потом еще Господь, когда его на кресте распинали, он говорит: Господи, прости их, не ведают, что творят. Но он Я же же не мама. матюкался на Ну, кресте. Ой, да какая речь! Просто он Ну, за в том-то врагов, и дело. за врагов молился. Молился. За врагов Ира. Не, ну это другое совсем. Нам. Это вообще все перемешалось. Вот. Да. Лучше без матов, с молитвами и, как говорится, победим. Вот такое. Подытожим. Точка. Ты на горячее дайте ложку. Не надо мне ложку. Специальную ложку. Не надо мне специальную ложку, у меня специальная кружка. Ну почему вы мои пироги не похвалили? Как это я ем? Да, вкусные пироги. Вкусные. Да. Полезные. Конечно, не блин, но тоже желтенькие. Нет, ну там лен, там отруби, там все. Всё Нет, вкусно. сегодня я не ложила куркуму. Не ложил. Не захотела. Вот как ты могла? Как ты не положила? Не захотела. Здесь только у меня отруби и лен. Я так надеялся. Валера. Я домой сейчас приеду, там теща сейчас это на кухне. Вот та сейчас что-то приготовит. Да, тоже хорошо готовит. Ой, да. А, еще я хотела сказать. Вот теперь я в руки передаю Иринке своего сыночка. Они уже готовят лучше, чем я. Я перед этим просто голову склоняю перед тобой. Вы молодцы. Запекать Валера творог. тоже молодец. Да, По-своему конечно. Откуда у него это просто оттуда? Мама, знаешь, ну все пора. Вот мы семейные люди, у нас другая кухня. Вот люди, которые живут, вот ты отдельно живешь, да. Даже вот теща с тестем, они отдельно живут. Люда отдельно. Там совсем другая кухня. Если у них появится что-то, вот, знаешь, вот, ты дедушку себе найдешь там. Валера, глупости не говори, пожалуйста, за столом. Что за глупости такие? Люда там это Какой себя будет. У дедушка? них тоже будет другая кухня. Я осталась красавицей в 41. Ну, что, красивого 40. дедушку найди. Валера, ты будешь еще так издеваться надо мной? Нет. Дедушка, это уже лишние хлопоты для бабушки. Да А вообще чё? нет. За ним. Он с машиной, у тебя возить будет везде. Помнишь, ты меня первый раз выставил в интернет давным-давно белым котом в одной Ты это. пытался попасть замуж в Аду? Нет, просто он Да? выставил.
И сразу мужик звонит, где Я не помню, то ли в такая? Одноклассники, то ли... Серьезно? Да. И сразу мужик звонит, где такая красота? Она Я- такая у скромная, говорит, не, вообще не У меня, говорит, дом двухэтажный на берегу моря в Одессе. Да. Ну, А я сразу... ты где был? Почему нет? Да. А я говорю, Валера, пиши, я очень больная женщина, и мне мужчины просто чужды. Да, вот и так всё. написали. Только выставил в Одноклассники. Это фотография, ты не помнишь такое? Ну, где-то он видела. Где-то на санатории, где-то, да, на французском бульваре. С Валера волосами или уже без? А? С волосами или со стрижками? Вот сами. С волосами. Не-не-не, у меня такая красная челма, Мгм. красная кофта, белые брюки просто- и огромный белый кот рядом. Мама. Ну, там вдвоем не скучно было бы. Да вообще Не, ну так- мы ж не говорим, чтобы тебе вот какого-то такой Вот достался, смотри, чтобы... у нас получается братья. Вот смотри, мать с отцом. Нина осталась одна, живет без. Брат один, разведенный один, и я одна. У нас нет второго брака. Ни у кого. Ну, Ни у кого. А когда люди уже в 70 лет и ищут себе, ну пусть ищут, им нравится так. чтоб С пирожки нашей кто-то стороны ел. тоже нету. А? С нашей тоже нету двухбрачных. Двубрачных. Ну, мама с папой и все наши родственники, у них не было второго брака. Да. Это уже придет. Хорошая девушка выйдет 5 раз замуж, 5 раз свадьба будет, 5 раз Ой, Валера. белое платье будет. Ну, Люда один раз Вот, была да, замужем, эту и так и икону. она не вышла Какую? замуж. Вот это. Вот это? Ой, вот эта икона, смотри, она как защищает, она державная. Она просто уже одела шлем, Богородица, да? да. И здесь написано: «Стой за Христа до мученического конца». Дай покажу. Называется Чентаховская икона. Мгм. А Господь с Евангелием. Вот такие надо иконки развешивать на бигборды. Да? Так я не поняла, они уже убирают эти маки? Мама, все, успокойся. Нет, они Успокойся. и там, и то есть. Ну как же так, а? Ну, у нас этого нету, слава Богу. Видишь, машин сколько нету, на стоянке половина. Мало. Ну, просто вас люди не допустили этого, да? Я так понимаю. Люди не попустили это. На те, которые иногда проезжают, у них написано маты на машине. Мгм. Я как-то увидела, мне стало просто страшно. Страшно. Он быстро уехал. Вот так, наверное, все Жигули, на все стекло написано было. Ну, это, может быть, на улице, в крайнем случае, нигде не хожу сильно. Не надо. Я вот Шевченко, базар, я даже в Сельпо уже не захожу. Мне там Мама неделю. гуляет Тарасу Шевченко, Да. который Григорьевич, да? Да. Я с ним разговариваю. Говорю, помоги твою, уничтожают Украину. Неньку, да. Помоги, мир. Ой, всем мир надо, Господи, помилуй. Ой, мама, это хорошо. Война это ересь называется. Вот то, который что молитва за дом. Ересь. Ну что еще сказать? Что сказать? Скажите, что... сказать? Ну что сказать? Допустим, что мы победим, счастливы что будет будут все люди. хорошо, да? Желаем знать, желаем Это ж знать. не просто так войны посылаются, это какие-то... Войны посылают. Так, за давай, грехи. все, закрыли тему. Не хочу про войну. Все. Всё. Мама сейчас такое наговорит здесь. На 2 статьи. Все, успокоились. Ну, в журнале я имею в виду статьи. Все. Худеем? Худеем. А Все я время, я худею. все время худею. У меня бывает, что А вообще я уже нет. аппетита. Как там Алёха? Терпится, слава Богу. Ну, еще вот месяц остался, все. Месяц. Ну, я не знаю, или 3 недели, или 2 недели. Да, ну, тут оно как получится, постучиться. да. У меня знакомый работает Ну, вот этот в месяц- областном роддоме. Мгм. Говорит, все тревоги тащат всех в этот Подвал. подвал. Ужас. Я уже думаю, А там- дома родить, Валерий, говорю, я тут почитала. А Валера Одна будет женщина, принимать? Валер сам откачивает. надо будет. Многодетная мама 4 родила, в больнице рожала, а на 5-го решилась дома родить. Но они жили в квартире, и по соседству с мужем у них детки, и по соседству сняли именно на период родов с мужем отдельно квартиры, чтобы не пугать никого. И она ночью легла спать, и в 23:00 услышала щелчок. Это лопнул пузырь. Она говорит, я спокойно пошла себе, набрала ванну, зажгла свечи, включила себе спокойную музычку, помолилась.
И родила, говорит, продышала вот эти схватки спокойно. Никто меня не дергал. Она не вспоминала, каждый ребенок сколько родился, сколько рост, вес. И она за одну потугу родила девочку Как 3700. спрашивают, потому что в роддоме все время Ира рожает, а у него сидит медсестра. Расскажите про всех ваших детей, рост, вес, когда родился, во сколько килограмм. Она рожает в это время. Ира, у тебя какой И она говорит... размер? Не, у меня ж аккуратненькие Ну, да. детки. Красиво носит. Да, Мы не- потом щеки наедим. Мы ж потом наедаем. Да. Мы рожаемся маленьким, а потом наедаем. Машонька такой, а потом топ. Бутуз такой. Маша самая была такая, да? Да, у него вот эти ручки-веревочки. А щас помнишь, худоба. мы говорили? Ручки-веревочки. Мгм. А сейчас какая? А Худоба. мы ее называли пупсики с вокзала, помнишь? Да, да. А почему Маша худенькая? Ну, Ой, да. Порода. Баба Лена. Не, Люда больше. У нее фигура Люды. они просто заморочиваются. О, я толстая. Как Кто? толстая? Она Маша. говорит, что если она много ест, у нее торчит живот, и она старается по чуть-чуть есть. Маша уже по А, да, чуть-чуть. она Они, наедает. знаешь, какие уже заморочены в 13 лет. Уже ходят себе так вот, делают. Всё. У нее моей косметикой. Косметику Ирину уничтожают. Она, Ира только Я начала вообще косметикой редко, да. пользоваться. Я Буквально год-два. Да, я буквально год, да, два начала. А куда они ходят с косметикой? Никуда. Ну, дома, Хотят сейчас дома выглядеть, сидят. Да. Я говорю, ну ты ж дома сидишь, ладно, на Всё свидание равно. ты идешь. Я хочу быть красивой. Ладно, мама, спасибо, вкусно у тебя. Надо в семью ехать, еще там дорога. Ну да, все равно Да. сейчас сердце немножко тревожно оставлять их. Да Ире надо расслабиться, принять горизонтальное положение. С вами расслабишься. Все, друзья, давайте добра, давай, пожелаем, мама. Да, я всем желаю веры, чтобы верили люди в добро. Добро всегда победит зло. Чтобы были все здоровые, чтобы сильно не нервничали, не пели этих всяких успокоительных. Пока не паниковали, да? Да, а самое это молитва. Хотя бы Богородицу выучите все. А ведь в церковь, просто зайти в церковь иногда тебе легче становится. Вот даже я иногда вот раньше заходил, даже идешь что-то, идешь такой весь такой загруженный, такой зашел в церковь такой, так, о, как будто у тебя что-то упало с плеч немножко. Ты такой, А в Одессе мы постоял. были у матушки Алипии Киевской. Пошли на Плакал. мемуары, пошли. Плакал, Я плакал? часто плачу. плакал. А, Киеве. Валера плакала. Киеве. А я и в Киеве плакал, и в Одессе плакал. Я везде плачу. Я Ой, ты моя в церковь дорогая зайду иногда и такая. плачу. Ой-ой-ой-ой-ой. плакальщик. Знаете, есть такие плакальщицы вот, Профессиональные. профессиональные, А как это которые первый раз зашел. нас на похорона приглашают. Я когда первый раз пришла, с меня слезы, ну, ведро вылились. Просто Ну, ведро. это хорошо. А Валера зевал, он не мог. Я не понимал, чуть-чуть Чего вы пришли. это Чему ты стоишь? Нет, это нечисть выходила, когда Меня зевал. не было во мне никогда Ага, этого. ага. Я светился. Вот Ира говорит, я пришел, когда Так она ты меня уже- первый раз Не, увидела. подожди, ты уже А я уже, Да, я уже да. прокачанный был, да? Ты уже был Я это. светился Да, весь. где только бы ты не Так был. самое Где мы... смешное, я смотрела клипы, а он злился на меня и читал какую-то православную книжку, и на меня злился, потому что я клипы смотрю. Это Она как- какие-то такие какой-то- бесовские клипы смотрела. А я открою молитвенник, сижу и читаю при свечке. Правильно. Псалтырь. А я стиль собачки, да. С собой в машине псалтырь. Обед, он идет в псалтырь. Ничего, я не зря молился, потом перестала она эти клипы думаете, смотреть. зря Начала ему сама такая- читать А молитвенники. Я потом ему- Валера начал клипы смотреть. По молитвам жена досталась такая. Вы что Мама думали? вымолила. Мама, Мама. спасибо тебе, я тебя Ладно. никогда Но не я мамы забуду не этого. молилась, досталось, что досталось. Все непросто. Все, друзья, до новых встреч. Я еще надеюсь к маме приеду. Я Всем думаю, пока. что мы уже приедем в новом составе, Ну, скорее всего. Ирчик, а ну тоже скажи всем пока. Сейчас я переключу. О, давай. Видишь, Всем, какая всем красивая. пока. Ой, Да, красота. друзья, всем пока, не паникуйте, добро победит зло, верим. Так а в с нами лучшее. Бог. Да. И никто на ны. Ну,